And also he is existing after all the creation merges into him, which we call dissolution or pralaya. И также он существует как то, в чем растворяется все творение после того, как достигает пралая, растворения. So Kanishta here in this apara here in this mantra, Purva, apara, Purvaja, the one born before. Before means before the whole creation came out. He is born from himself, from where? There is nothing beyond. Итак, вот эта пара, Пурва и Апара. Пурва — это то, что рождено до того, как существовало творение. Apara means the one who is born afterwards. Born means when everything merges into him, then he is there. А Апара — это означает, что после того, как творение было рождено, и он вот существует во всем этом творении после его рождения. Therefore, in this mantra, Namaha Purvajayecha, Namaha Aparajayecha. Поэтому эта мантра Нама Пурваджаяча, Нама Апараджаяча. Okay, is it only applicable in cosmic and supracosmic planes, and how it is applicable in our mundane plane? Ну ладно, это все про космические, паракосмические планы. А как это может быть применено на нашем плане? You know, when there is a mantra will lead you into cosmic and supracosmic levels of consciousness. At the same time also it will apply in your mundane life. Потому что каждая мантра, она ведет нас не только на космические планы и высшие космические планы, она также всегда может быть применена и в нашей обычной обыденной жизни. So here it means in our level, то есть на нашем уровне. If you are able to adore or worship, если мы способны то adore means если мы способны к обожанию и к служению, почитанию, those who are born before you, maybe your elder brother or elder sister or your father, your mother, who are all born before you. Тех, кто нам очень дорог, например, мы можем там обожать и почитать своего отца там, или детей. Или If you can adore them as the form of Rudras, если мы их будем любить, обожать в форме Рудри, как форму Рудри, and also those who are born after you, а также тех, это вот про родителей, да, а также тех, кто родился после нас. Maybe your youngers, your sisters or brothers or youngers are your children. Младших братьев, сестер, например. So if you are able to если мы способны их experience or see the presence of Lord Rudra in all those who are born before you and all those who are born after you also. Увидеть Господа Рудру и в тех, кто был рожден до нас, и в тех, кто был рожден после нас. That means you have to meditate like this. То есть мы должны медитировать таким образом. Должны медитировать на своих близких, как на форму Рудры. Then your effort, what is called your effort to elevate yourself in consciousness, that is what is called sadhana. Тогда наше усилие для того, чтобы возвысить себя, возвысить свой уровень сознания, то, что называется садханой, Sadhana it is called. Называется садханой. Sadhana means aspiration. А садхана переводится как стремление. The one who does sadhana is called sadhaka.
Тот, кто делает садхану, кто совершает устремление, его называют садхаком. Sadhaka. Sadhaka means aspirant. Садхак. Sadhaka. Sadhaka. Is In aspirant. Russian we name it sadhak. Aspirant. Huh? In Russian we pronounce it like sadhak. Ah. Садхака. Садхака. То есть устремленный. Означает Similar name, yes. So, that is true aspiration. Это истинное устремление. So you not only worship the Lord as abstract form, Истинное устремление — это когда мы почитаем своих близких, а не только Господа. if you try to worship in all the visual forms, Если мы стараемся почитать Господа во всех видимых формах, then you are a real aspirant. тогда мы настоящий устремленный, настоящий садхака. If you see the persons only as bodies, А если мы будем смотреть на людей просто как на тела, and if you do not remember и не будем помнить, as forms of the consciousness, что они являются лишь формой сознания, then your consciousness is also limited. тогда и наше сознание тоже будет всегда ограничено. So your aspiration is to expand your consciousness. Итак, наше устремление должно быть к тому, чтобы расширить свое сознание. That is the purpose of our study of the scriptures. That is the purpose of our doing some В этом mantras. состоит цель всего нашего изучения Писаний и всех наших вот этих занятий. To apply this in our mundane life. Применить это в нашей обыденной жизни. Чтобы применить это знание в нашей обыденной жизни. Therefore, the Vedic mantras, they lead us on the path of aspiration, Таким образом, higher aspiration. ведические мантры ведут нас на путь устремления, высшего устремления. To enable us, to make us to realize Для того, чтобы позволить нам осознать, that all the living forms are что все manifestations of the Lord consciousness. живущие формы — это лишь проявление высшего сознания. This we have to keep on applying and applying, because Это our удастся нам, если мы будем продолжать применять это знание ежесекундно в нашей жизни. our mental attitudes, our emotions, and all these block us from this. We are blocked by them. Все наши эмоции, все наши отношения, умственные, они являются блокирующими факторами на этом пути. Because our mind is attached to the qualities of the other person, only the form aspect or the personality aspect. Потому что наш ум всегда привязывается к качествам только формального аспекта того, кого мы видим. Видимые, формальные аспекты. When we are attached to the form or personality and all these things, then Если мы будем привязываться к форме личности, we are bound by тогда мы будем связаны desire and hatred, своими желаниями и likes and ненавистью, dislikes, like and dislike. своими приязнями и неприязнями.
which has no permanent value. It is always changing and changing. А это значит, мы будем привязаны к чему-то очень быстро меняющемуся, потому что все эти привязанности, неприязни, они быстро меняются. Желание превращается в ненависть. For example, today I may say that Peter is my friend, he is very virtuous, he is very good and all these things. Например, сегодня я смотрю на Петро и говорю: вот он мой друг, он такой классный. Because he is up to my expectation. Потому что он соответствует моим ожиданиям. And then if I see once Peter may be different than my expectation, then I... И вдруг я вижу, что Петро делает что-то, что вообще полностью противоречит моим So ожиданиям. my opinion changes about Peter. И тогда мое мнение полностью меняется о нем. That means I have not gone into the inner light, up to the inner light. А это значит, что я не видел внутреннего света в нем, I am stuck up only with the а personality aspect. застрял на уровне восприятия личности, его формы. So if I really not only chanting the mantra, but if I really go into the А если я буду не import of the просто mantra мантры of Rudra распевать, Sutta, а действительно буду идти вглубь этого then отношения, I should realize that the Lord consciousness тогда я пойму, что Господь создания in the other person is beyond the qualities. в другом человеке, Он находится вне его качеств, вне его качеств. The other day I explained you that this space, just how this space is not affected by Раньше я объяснял на уроках, что пространство, акаша, вообще by the environment. никак не претерпевает никакого воздействия окружения. In the same manner, the Lord consciousness, the I am, is not Точно так же и affected Господь создания, его не могут запятнать и как-то на него подействовать никакие качества человека. by all these attributes. Всеми этими атрибутами он не может быть запятнан. So this change and this realization is brought in us when we try to first start chanting the mantra and try to get into the import of the mantra and get into the consciousness. И такие изменения в нашем отношении к миру могут произойти тогда, когда мы сначала начинаем просто распевать мантры, потом пытаемся понять их смысл, а потом начинаем их применять в жизнь. Then your view is no more Тогда ваш limited. взгляд на человека, Whomever you see, your view is only of the view of the Lord consciousness. будет выхватывать в другом только его внутреннее свечение. That is the purpose of И в этом цель studying all this. изучения мантр. Vasudeva. Васудев.